Полнейший бред отказ от соли. Просто не выдерживает никакой критики. Единственный аргумент, мол, уйдут отеки. Ага, потом еще больше появится. Повышает давление, нагружает сосуды, сердечное заболевание и прочая лапша на уши. Натрия и так много содержится в разных продуктах. Но соль это не натрий, это натрий-хлор. Хлор один из двух основных минералов-антисептиков. Первый – йод. Проблемы с кислотностью желудка, аллергические реакции, гормональный сбой, нарушение водно-солевого обмена и еще десятки разных симптомов. Вот что значит отказ от соли. Соль важна, нужна, необходима. Расщепил эту тему на атомы и в первом комментарии закрепил все ссылки на соответствующие материалы. Ознакомьтесь, друзья.